Рэпера из Якутска Анатолия Иванова, известного под псевдонимом Сайк-Ти, представители известного артиста лейбла Black Star Moto обвиняют в плагиате. Дело в том, что жертвой плагиата стала песня Moto, которая, в общем-то, еще не вышла и нигде официально не опубликована. В столь непростой ситуации разбиралась Анастасия Данилова. Будто белые голуби, в небо синее. На первом видео известный рэп-исполнитель Moto анонсирует будущий трек. На втором уже готовая композиция Анатолия Иванова из Якутска. Разница между видео 2 месяца. Песни похожи, уверены некоторые. Иванову, он же Сайк-Ти, написали в соцсети. Представились сотрудниками музыкального лейбла, обвинили в плагиате и потребовали удалить песню. Иванов отказался. Символ мира голубь внес раздор между якутским исполнителем и крупнейшим лейблом страны Black Star. Предметом спора стали строки, посвященные белым голубям. Да, действительно можно подумать, что текст схож, но является ли это плагиатом? Иванов уверяет, никакого плагиата. Текст песни появился на 3 дня раньше, чем анонс москвича Moto. 2 месяца ушло на корректировку, запись, сведение и доработку. Готов подтвердить, дата создания текста сохранилась в компьютере. 12-13 числа где-то уже закончил писать. Ну, потом уже типа заки, припинания, там всякие вот эти вот изменения блокнота, это все даты. Вот это вот. Блокнот создан 11-го, там, писал уже давно. Сначала вообще в телефоне начал писать текст. И вот как-то так вышло. Якутскому музыканту пригрозили судом. Только опытные юристы говорят, претензии не имеют оснований. Позиция представителя Moto, она не обоснована. Потому что песня в полном объеме, она мотом не выпущена, полного совпадения музыкальной композиции нет, полного совпадения текста также не имеется, а то, что смысл один и тот же. Но да, может быть, где-то вдохновился наш исполнитель произведением Moto, но не более того. Концертный менеджер московского лейбла решила не общаться на тему плагиата. Я не комментирую никаких подобных ситуаций. Вам нужно созваниваться с его пиар-менеджером. Телефон менеджера молчит 2 дня. Перестали выходить на связи с Ивановым. Неужели ситуацию решили спустить на тормозах? Якутянин заверяет, даже если дело дойдет до разбирательств, он не удалит песню. Анастасия Данилова, Георгий Григорьев, Якутск.